Все спрашивают, как там Артем на соревнованиях. Сейчас Артем как раз с папой едут в поезде домой, в Харьков, Слуцка. Это тысяча, больше, чем тысячу километров. Артем э, прислал мне ролики. И поэтому ролики давайте посмотрим. Сегодня посмотрим гимн. Артем борется на первом ковре. Он, видите, в красном кимоно. Это э, UV. United World Wrestling. Это раньше была ФИЛА. Поэтому первый борется в красном кимоно, второй в синем, по правилам. Ну, иногда, так сказать, в виде исключения разрешают бороться в белом и в черном. Сейчас они по правилам. Артем, видите, делал свой коронный прием. Получился. Получился. И он не вышел. Не сразу у него получился. Видите, не вышел наверх. Поэтому судья не дает ему три балла. Артем не контролирует. Сейчас Артем, вот, начинает контролировать. Сейчас судья даст Артему три балла. То есть два балла. Два балла за их дал. 2 балла за он дает, если сейчас сайдман будет, это еще 3 балла. Артем борется в категории 73 килограмма. У Артема вес 71 килограмм, поэтому он на всех вот этих роликах, вы видите, он гораздо меньше своих противников. И ниже, и они крупнее. Вот. Ну, потому что он недовесок. Люди там по 80 килограмм, с лишним даже. Даже есть, которые 82 килограмма. Гоняют 73. Мы против звонки веса. Ни в коем случае. Артем это растущий... Артем это ребята 14 лет. 14-15 лет. Во-первых, они старше Артема еще. Но, сейчас дал вам видите, баллы рефери Артему. Вот. Это... Э -э 14 лет. Это растущий организм. Тем более Артем, цветущий организм. Это мы считаем, что он должен дорасти до метра м и весовая категория плюс 100, плюс ну, 120 килограмм. Это будет наш украинский богатырь. Ну, категорожный. Вот, Артем сейчас по баллам выигрывает. Артем, ну попал, видите, в треугольник ногами. Ну, Артем, ну это ошибку не должен ты такую делать. Тем более, это чемпионат Украины тут лучше. Съехались лучше с каждой области по одному человеку. Артем поехал. И сейчас попал в треугольник, сейчас пытается вылезти из треугольника. Артем, рукой ты там не вытащишь, пытайся вытащить голову, а там что-то доги ты не разомкнешь. Но главное, что тот, который лежит внизу, тоже не может что с ногами Артема сделать. Это так называемый средний уход. Есть уход от треугольника ногами, ранние, их там десяток. Средние тоже десяток. И поздние тоже десяток. Вот Артем проживал ранний уход от треугольника удушающего. Сейчас он делает средний уход от треугольника. Так называемый он упал на спину, положил на живот противнику свои ноги. И противник в синем кимоно, я не знаю с какого он города, вот он делает, он должен хотя бы разорвать ноги и сделать ну, ущемление ахиллового сухожилия. Но Артему ноги не так далеко разорвать. Я всех своих малышей, Артем, вот, например, у меня таких было малышей, как Артем, человек 15. Они все с 4 лет э, начали ходить ко мне на тренировки. Кто с 4, кто с 5. Я их отвел, я их всех параллельно к отвел на греблю к своим друзьям я сам был многократным чемпионом Украины по гребню. на байдарке и каноэ И на легкую атлетику. Но вот Артем выбрал легкую атлетику. Поэтому ноги у Артема крепкие, его разорвать невозможно. Тем более я Артему говорю, у него ступня у Артема огромнейшая, Ну видно, что богатырь растет. Я ему говорю, Артем, после 46-го размера начинается чемодан. Я, смотрите, вылез. Затем вылез Артем, разорвал. И тот синий внизу, он прозевал этот момент. Он должен был Артема ноги держать. У тебя же, ну как, штаны Артема держать? Надо было поднять этот ковром, чтобы Артем не смог встать. Но Артем, видите, наоборот, Артем поймал ногу его, встал. И смотри, опять треугольник делает. Артем ушел. Артем ушел от треугольника. Это уже ранний уход. Ну раз попался, ну уже другой раз. Молодец, научился, видите. Научился во время прямо схватки. Ну, молодец. Я вот Артема хвалю за то, что он быстро схватывает. Он учится на, на отличные оценки в школе, поэтому мгновенно соображает. Кто учится в школе на отлично, от всех хорошие оценки, тот хорошо борется в джиу-джитсу. Потому что джиу-джитсу это шахматы боевых искусств. Смотрите, Артем прошел гард и делает сайдмаунт. Это называется сайдмаунт в грэплинге. Сейчас он фулл-маунт. Ну, фулмаунт не успел. Поднимает руки. Первое место. По баллам Артем выиграл. Ну, молодец. Молодец. А тот, кто проиграл, вот это одна восьмая финала. Одна восьмая финала. Сейчас будет одна четвертая, потом полуфинал, финал. Вот, Артем выиграл. Тот, кто проиграл, тот просто едет домой. Обидно, представляете, поехать в Абу-Даби на чемпионат мира, 5,5 часов лететь на самолете, там потом трансфер Дубай-Абу-Даби, еще полтора часа, и проиграть на первых секундах. Или в первой схватке. Вот. Но тут тоже, в Луцк, ехать тысячу километров от Харькова. Артем, Артем выиграл. А тот проиграл, тут поехал домой. Все, тот уже больше не борется по правилам соревнования. Сейчас Артем опять заходил на свой коронный прием, но вообще он и не получился. Ну, потому что мы этот коронный прием начали работать всего лишь за три недели до соревнований. Вот. Ну... Молодец. Первый раз получилось, получился, второй раз не получился. Сейчас он оказался внизу, тот сверху, противник, я не знаю, с какого города. Вот. И ему судья дал два балла. Ну, такие правила по греплингу. Это соревнование проходят по греппингу. Вот, представляете, сегодня ги, завтра ноги сделаем. Представьте, как здорово в джиу-джитсу. Например, дзюдо, самбо, один чемпионат мира дзюдо. Ну, самбо там две федерации, два чемпионата мира и все, за год. А тут в джиу-джитсу. Десяток разных федераций. Представляете, бразильская джиу-джитсу, Нага, Камба-Джиу-джитсу, Абу-Даби-Джиу-джитсу, и Греплинг. Вот Добавь Греблин, и а Они знают, кто это из какого города. Этот Сидем Кимано, это с Одессы. Потому что вот вышел президент Федерации Одесской по Греплингу и Панкатиону Лерник Барикович Мусайлян. Вот, Но ну, Лерник, Лерник сам бы кинулся сейчас бороться. Но ну, его, видать, малыши, а это ну, чемпионат Украины по юношам, и него, его сдерживают. Лерник бывший э, борец по греко-римской борьбе. Вот поэтому он уже он весь там сейчас на ковре. Смотрите, Артем проиграл, э, не смог сделать так сейчас по баллам проиграл. Но он сейчас зашел на треугольник. У Артема осталось две э, минуты. Он или сделает треугольник, если он не сделает, если не задушит того адресита э, синим. Ну, проиграет, проиграет. Видите, не получился треугольник Артем сообразил, что тут не можно его задушить В синим кимоно Ну, потому что тут, наверное, какой-то йог или как-то Ну, не душится, и все Артем перевернул За это взял 2 балла Сейчас, смотрите, 3 секунды отсчитывают три 3 балла показывают За сайдман В джиу это пас-гард Проход гарда 3 балла А в этой это сайдман 3 балла ну здорово. Артем уже по баллам выиграет, должен 5-2. Я не вижу, какой там счет, так сказать, на табло. 5-2. Сейчас Артем должен или болевой сделать, или сесть Мести. на фулман. Вот, фулман. Все, фулман. Сейчас отсчитывает ему 3 секунды. Дает 3 балла. Все, 3 балла, да. Ну, Артем уже плюс 3 балла, это сколько было? Это 8. А то 4 балла, что я 3 балла? 4 балла, это 9 баллов еще быть на табло. Вот Лев подсказывает, но время его, его. быстро убегает, осталась минута. Задача нижнего да, или хорошо. перевернуть, Нет, взять ли флюорачу. Смотрите, флюор. Нет, это Артем, наверное, да, сам пройдя пройдя решил на дать него. ему 2 балла. Мне же как было него. обидно Десит уехать домой. А Десит пытается пройти гард со всех сил выйти на сайдмаун. Но Артем да, проигрывает да, 2 балла. То есть вот этот счет должен да, быть 9-4. Поиграли, не вижу, так сказать, там какой счет. Ну, маленькая у меня, если здесь телефону. смотрю и комментирую. Это на компьютере вам будет видно Вот Артем будет Артем еще раз говорю, 73 килограмма, категория 71 килограмм. И тем более это 14-15 лет, Артему 14 лет, а, лет, а ребята 15-летние, они тут и старше даже. И может, может, я, может, тоже 14-летний. Но Артем сейчас выиграет, Артем может сейчас отдохнуть, можно уже не спешить. Артем, посмотрите Его представитель Артема вот слева тут сидит Это Сергей Гаврич, Это Сумчанин Ну это бывший чемпион Украины Многократный президент мира Сум Ну Артема все любят Артем очень хороший, добрый человек Поэтому его все федерации приглашают Вот он Харьковчанин Но борется за Сум Почему? Ну потому что в Харькове все развалилось В Харькове каждый день, каждый день летели ракеты Потом летели авиабомбы, 500 килограммовые. Двух авиабомбы, подъезд Постоянно Представляете, вот наши соседи. Вот тут угоратило нас, харьковчан, жить с таким соседом. Вот в Луцке. Поехали в Луцке. Тишина, красота. Сейчас дали пассивность Артему. Ну, можно пассивность. Можно еще один балл и проиграть пассивность. Это тактическая игра. То есть Артем уже не может сделать удушающий болевой, но уже как бы можно потянуть время. Потому что следующая схватка, это полуфинал. Тоже важная схватка. Ну, по баллам Артем выиграл. Молодец, сейчас поднимут руки. Все, все правильно, Артем, Артем победил. Вот, поэтому, а сейчас летят над Харьков шахеды. Поэтому в Харькове все развалилось. Все развалилось, и поэтому Артем едет в Сумы. вот у меня было, допустим, таких как Артем, его друзей, 15 человек. Артем даже не входил в ударную группу. Это сейчас Артем начал добавлять, вот сейчас, сейчас мы с ним начали добавлять, ну их осталось всего лишь 3 человека. Один, а все остальные по всей Европе. Кто даже в Америке, в Голландии, в Германии. Вот Жорик, Артема друг, тот... В Германии и чемпион Европы, чемпион мира по ADCC. Это самая престижная федерация. Смотрите, свой прием делает коронный. Свой прием получится, не получится перевернуть. Смотрим, смотрим. Но тот уже дал два балла. Слишком долго Артем переворачивал. Тот дал, дал, дал два балла в черном кимоно. Вот. Поэтому тот он жорит. Сейчас он в Германии борется. И там тренер уже выходит, такой толстый тренер, и кричит. воль! Яволь! я воль! Ну, видите, смотрите. В общем, Артем то ли это ошибку делает, Черным я прозевал момент То ли, Артем, не получился, все, надо выходить наверх Ты по баллам проигрываешь, Артем, ты по баллам проигрываешь Сейчас счет 2-2 Артем, все равно надо добавить, потому что по баллам Сейчас 2-2, иначе придется Овертайм бороться, а на овертайме потеряешь силы И тогда не хватит сил в Финал, следующая будет финал Если Артем выиграет, но я уже знаю, чем закончится Я не видел это видео, видео эти смотрю Вместе с вами Вот, поэтому, поэтому Артем выступает Сейчас за суммы Гляньте, Артема попало на это опасно. Ну, как бы, ничего мне не говорил его папа за травму. Смотрите, как нога упала, Это для колена очень опасно. Ну, Артем, ты должен был, вот сейчас, если попала нога в такую ситуацию, правая видите, То есть надо было крутнуть, влево крутнуть, развернуться вокруг своей оси, и ты вышел бы, ну, сделал бы беремболу, может быть, или сразу вышел бы на бэкмам. Четыре балла бы заработал, Артем. Пока он твою ногу держит. Сейчас он ногу отпустил, Артем. Давай, Артем, вылазь, вылазь, проходи, гар. Потому что сейчас счет должен быть 2-2. Я не вижу в этом счет. Вот. Но пройдём, если ногу сейчас Артем вытащит, то получит три балла. Это уже будет 5-2 за сайтмал, так называемый. Ну, или болевой сделать. Артем болевой что-то не делает. Но я всегда учу ребят своих малышей, взрослых, учу позиционно. Выигрывайте позиционно. То есть, как бы, потому что болевой, удушающий, он может пройти, может не пройти. Есть борцы, которые вот именно одного приема, именно болевого. Но вы набираете баллы. Когда наберете баллы, там уже учитесь бороться позиционно. Чем джиу-джитсу Они, гляньте, как на газ правая у Артема. У меня аж тут замирает, аж холодок пошел. Ну, сейчас колено должно скрутиться. Артем, развернись влево. Гляньте. Гляньте, как нога. Ну и бедренный сустав тут, так сказать, под нагрузкой сумасшедший. Ну, не знаю, как. Все, Артем ногу спас. Почему спас? Ну, говорят, что Артем, нет, два балла, два проиграл, два балла. Артем, надо играть, Надо отыграть вот. Мне говорят, что Швартем со штангой 108 килограмм. Я не, не... Молодец. Два балла получает и плюс три балла за сайдман. Ну все, Артем набирает кучу баллов. Молодец. Вот, 108, я не знаю, может и правда приседать 108 килограмм. Это для меня, конечно, цифра такая заоблачная. Присесть несколько раз, там, два или три раза он приседает 180 килограмм. задумай. Это Артему 14 лет. Я против этого. Я, конечно, против этого. Ну, папа Артем, они легкоатлетикой занимались. Они, но ну, они выбирают выбрали этот путь. Ну что что я, я против, они, они тут... Всегда главный тренер это папа или мама. Малышей. А я могу подсказывать, советовать, но они принимают решение. Но Артем, почему нога не сломалась? Потому что Артем занимался с 4 годников до десяти. Он занимался, ну пока не началась война. До пока не началась война, он занимался параллельно легкой атлетикой. Там еще брал там медали на чемпионатах области, на чемпионатах Украины по легкой атлетике. Ну вот война началась, все, Александр Сергеевич, его тренер уехал в Америку. Вот, ну, в общем, Артем сейчас занимается да, такой джей Смотрите, держит плотно. Артем, ничего делать не надо. Все, лежит, так сказать, тяни время до, раз уже не получается болеть, вот сейчас бы нос хорошо делать, Артем. Ну, да, любимый прием Джеффа Монсона. Ну раз, не надо, уже не суети, уже не суетись, не время отдыхай, культурно отдыхай. Вот ему подсказывает Сергей Хавлич, это и сумма. Артем борется за сумму. Его с удовольствием, и суммы, и Киев, и Одесса ее с удовольствием возьмут к себе. Ну, потому что Артем хороший, добрый, губу немножко разбил, видите. Вот. Итак, поднимают руку кому? Артему. Все, финал мы запишем отдельно, потому что там много нужно поговорить. Тем более там ошибки у Артема, мы ее даже исправим с Артемом мы запишем, исправим ошибки и запишем.